Всем привет! Готовы к самому эмоциональному и душераздирающему акту в истории Wuthering Waves? Потому что сегодня мы разберем главу 2.5 Dreamcatchers in the Sacred Garden. И да, тут будет все, и драма, и философия, и грязные манипуляции. Сегодня начинается с тревожной новости с Черных берегов. Картетия в небольшой беде. Ученые не могут понять, что с ней происходит, но точно знают одно. Каждый раз, когда она использует свои силы, она буквально вытягивает энергию из всего рядом. И знаете, это может быть из-за того, что она теперь наполовину Тринадиан, наполовину Страж. Как вам такой апгрейд? Впрочем, ей пока нужно просто отдохнуть и восстановить силы. Самым подходящим местом оказывается та самая перевернутая башня Авинолиума. Но Картетия чувствует нечто странное. Остаточную силу Левиафана, такую же, как во время боя с Мией. Она зовет нас туда. Мы отправляемся на юг к глубинам. И тут начинается основная история. Помните драгоценный камень, который Фролова подобрала из шлема Мии в финале 2.4? Так вот, весь сюжет 2.5 построен вокруг него. Камень содержит остаточные частоты Тринадиана. И угадайте что? За ним охотятся все. Мы, Фролова и, кто бы вы подумали, старый друг Фенрика. Да, нам все-таки покажут его снова. Хоть бы он перестал втирать свои речи про рай и божественную волю. Мы встречаем его на судне Ордена, прямо в открытом море. Он снова начинает втирать нам свою фанатичную речь про объединение сознания, избавление от страха и прочую псевдорелигиозную муть. Но в этот раз Ровер уже не тот наивный парень. Он сразу говорит: давай без воды, переходи к делу. Фенрика в ответ: Страж вернулся, Тринадиан возвращается, надо объединить сознание и создать рай. Ага, конечно. Ровер быстро понимает, все дело в том, что Орден и Фракцидусы просто не поделили, кому использовать силу Тринадиана. И тут Фенрика обижается, как ребенок, и призывает цунами. Ну конечно, а вы как решаете конфликты? Мы тонем, но нас спасает красная тассет-метка в воде. Оттуда вырываются цепи, утаскивают нас вглубь, и мы оказываемся внутри сонора-сферы Фроловой. А вот теперь начинается самое интересное. И вот мы внутри ее сонора-сферы. Атмосфера, как в симфоническом кошмаре. Темно, тревожно, все звучит, как будто вот-вот лопнет струна. Фролова появляется, изможденная, истощенная, но все же упрямая как никогда. Она предлагает объединиться, потому что понимает, одному тут не справиться. Место кишит фанатиками Ордена, и в одиночку мы просто не потянем. И тут Ровер зависает. Можно ли ей вообще доверять? И вот вопрос к вам. А вы бы доверились человеку, который втайне оживляет мертвых ради высшей цели? Мы решаем идти вместе, и тут начинают появляться видения. Мы видим воспоминания Фроловой, ее бабушку, дедушку и подругу Трис. Она говорит, что нашла способ вернуть их всех, но те ей отвечают: смерти не избежать. А она нет, не сдается. И тогда она задает вопрос нам. Если бы завтра был ваш последний день, о чем бы вы подумали? О человеке? О сожалении? О несказанных словах? Все это подготовка. Фролова говорит, что существует мир вне времени, The Lost Beyond. Место, где нет страха, где живут ее близкие. Но чтобы этот сонора стал настоящим, нужна божественная фактура. Та самая в том камне. Она говорит буквально: мир — это симфония частот, а этот камень — дирижерская палочка. Без него мелодия никогда не зазвучит по-настоящему. Но вот проблема. Даже если она заблокировала вход в сонора, у нее кончаются силы. Камень внутри, но она боится, что Орден уже добрался до него. И теперь мы узнаем важный лорный момент. В этом камне не просто сила Мии, там заключена часть самого Тринадиана, а это что-то сопоставимое с божеством. Ранее мы забыли, что Левиафан тоже был по силе равен божеству. А значит, Фролова буквально играется с огнем. Далее флешбеки. Ее подруга Трис говорит: я знаю, что уже не та, что раньше. Я умерла. Но я все еще чувствую себя. Я верю, ты сможешь нас вернуть. Но мы, зрители, понимаем, все эти образы плод ее сознания. То, что она хочет слышать. На самом деле, те, кто в ее соноре, страдают.
Важно, мы слышали настоящие голоса ее близких, они в муках. Они не хотят там быть. Вот тут и встает главный вопрос всей головы. Что важнее, исполнить обещание или отпустить? В кадре появляется он, архитектор, глава Фракцидусов. Только он выглядит как Трис. Да, он специально принял облик самой дорогой для Фроловой подруги, чтобы сильнее вдавить ей в душу. И знаете, что самое мерзкое? Она просит его этого не делать, а он такой: мне норм, главное, чтобы ты слушалась. Реально, это ж насколько низко должен пасть человек, чтобы манипулировать чужой травмой ради своих целей. Он твердит ей: ты сильная, ты наполовину человек, наполовину Тассет. Ты выдержишь, а если не можешь воскресить их сама, мы тебе поможем. Главное, чтобы она выполнила план Кристофора. Ага. То есть не воскресить семью, а сперва сделать то, что нужно им. Все, что он говорит, сплошная манипуляция. Ты спасешь их, но сначала подпишешься на наш маленький ад. Фролова сомневается, говорит, Ровер нас не поймет. Он будет нас останавливать. А архитектор? Да запри ты его в своем соноре. Мы там с ним разберемся. Ну, действительно, максимально грязная игра. Он использует все и образы ее родных, и ее чувство вины, и даже ее обещания, чтобы продвинуть план Фракцидусов дальше. Мы видим прошлое Фроловой. Она скрипачка. Ее дедушка, бабушка, подруга. Все живы. Она играет концерт. Зал аплодирует. И тут падает метеорит. Все. Вся деревня уничтожена. Она выжила. И с тех пор начала путь одиночки с форте, памятью и болью. И знаете, что самое горькое? Ровер обещал прийти на ее следующее выступление. Не пришел. Потому что стер себе память. Такой себе друг, правда? И вот сейчас Фролова пытается вернуть все обратно. Построить новый мир, где ее родные будут живы. Но как? Она буквально держит их души в телах Тассетов. Мы видим их, бабушку, дедушку, Трис, в изуродованных оболочках Тассет. Живые мертвецы. Ровер в шоке, мы тоже. Вы бы простили такого человека, или это уже за гранью? И вот наконец-то мы встречаемся с Фенрико, у которого в руках кристалл. Команде приходится сражаться с ним. В ходе битвы Роверу удается осветить Фенрико с помощью терминала на поле второго, что позволяет временно освободить Фенрико от контроля Тринодиана. Фенрико осознает, что он был под контролем Тринодиана, и мы получаем камень. Но тут начинается главный спор. Фролова и Ровер, два взгляда, два мира. Фролова говорит: ты не был рядом, ты не видел, сколько страданий я пережила. Из 1000 попыток одна сработает, и я их верну. Ровер: это иллюзия, ты создаешь ад, не рай. Эти люди больше не люди, ты играешься с душами. Фролова в ответ: а ты, кто такой, чтобы судить? Ты сам все забыл? Ты вычеркнул прошлое, а я хотя бы помню, кого любила. Вопрос. Кто вам ближе? Фролова с ее фанатичной надеждой? Или Ровер, холодный, но здравомыслящий? И вот тут Фролова говорит: даже если они меня используют, мне все равно. Я заплачу любую цену, лишь бы вернуть тех, кого потеряла. А Ровер: ты не понимаешь цену жизни. Эмоции зашкаливают. Она отвечает: точно так же, как и ты не переступал грань между жизнью и смертью. Ты забыл, что значит быть человеком. И мы понимаем, спор ни к чему не приведет. Начинается бой. Но во время сражения появляется Кристофор. Знаете как? Просто как крыса. Подбирает камень, не помогая ни ей, ни нам. Лучший союзник. Чего уж там. Ровер в попытке отбить камень кидает меч, но попадает в Фролову. И вроде бы все. Конец. Но потом сцена. Она воссоединяется с родными в своем Сонора. Мы молча разворачиваемся и уходим. Вопрос, а правильно ли это было? Оставить ее в иллюзии или все же попытаться ее спасти? Перед уходом Ровер разговаривает с Фенрико, который, осознав все, что он натворил, просит Ровера спасти Риношиту. А сам остается, чтобы сдерживать течение, и превращается в статую. Что-то вроде печати временной, скажем так. Ну что ж,
Вот и подошла к концу глава 2.5. Что мы имеем на выходе? Камень. Теперь у Кристофора. Фролова. Условно мертвая, но счастливая в своем Сонора. Фенрика стал статуей, буквально стал печатью. А Ровер просто ушел, развернулся и оставил все позади. И вот тут самый сложный момент. Пора разобраться в мотивациях всех персонажей, потому что тут нет простых ответов. Фенрика. Вот честно, удивил. Мы думали, он фанатик с манией величия, а оказалось, он пытался спасти людей. Просто слишком поздно понял, что стал орудием Тринодиана. В итоге он признал свою вину и остался, чтобы сдерживать темный прилив. Простить можно или нет? Кристофора. Просто крыса, вот прям без преувеличения. Появился в нужный момент, украл камень и все. Ни помощи, ни уважения к товарищам. Манипулировал Фроловой, давил на нее через образы близких. Просто использовал ее как инструмент. Один вопрос. Что он вообще собирается с этим камнем делать? Фролова. Вот с ней сложнее всего. С одной стороны, жертва трагедии. Все потеряла, осталась одна. Пыталась вытащить хоть что-то из прошлого. Зацепиться, сохранить тепло. И ее можно понять. Но с другой, она буквально мучила тех, кого любила. Они страдали в Сонора. Она это знала и продолжала. И да, она сотнями убивала солдат Хуануна во время событий 1.0. А теперь говорит, что каждая жизнь важна. Парадокс, не находите? Ровер. Сложный случай. Он голос разума. Говорит, что то, что делает Фролова, безумие. И да, он прав. Но он стер свою память, он не пришел на ее концерт, он забыл обещание, которое для нее было всем. И в итоге просто уходит, не пытаясь ее спасти. Разум, да, но человечности как будто не хватило. Как думаете, он правильно поступил или просто сбежал? Эта глава не просто добро и зло, она про цену памяти, про то, как тяжело отпустить, и про то, как опасно давать обещания, которые не можешь выполнить. А теперь вопрос к вам. На чьей вы стороне? Что бы сделали вы, будь вы на месте Фроловой? И верите ли вы, что ее можно было спасти? Пишите в комментариях, а я пошел переслушивать тот самый концерт Фроловой, хоть в записи. Не забывайте подписываться, ставить лайки и посмотреть другие видео на моем канале.